Дорогие друзья, здравствуйте! Настал долгожданный миг, о котором мне писали многие люди и на протяжении многих лет спрашивали: Слава, когда ты вернешься в Виктора, что ты будешь с ними делать? И я им все отвечал: ребята, надо подождать. Короче, вот настал этот миг, друзья мои. В этом видео я вам хочу рассказать о планах нашего проекта по поводу Викторов. С чего мы начнем? Мы начнем с того, что я вам просто опишу сначала ситуацию. В чем она? Может, кто-то не знает, может, кто-то знает частично, может, кто-то знает не то, что есть на самом деле. Так вот, что есть на самом деле? В 2017 году ООО «Системно-векторная психология», совладельцем которой является Юрий Бурлан, подала на меня в суд за то, что я нарушаю их товарный знак. Выяснилось, что несмотря на то, что здание в Викторах было открыто Виктором Толкачевым, который 10 лет вел тренинг, создал все описания, ролевые функциональные модели, создал тренинг, формат тренинга, рассказал об этом обо всем Юрию Бурлану и огромному количеству своих учеников, и откуда и я, собственно, обо всем этом узнал. Короче, вот это все было перечеркнуто, и Юра Бурлан зарегистрировал товарный знак «Системно-векторная психология» на себя. На себя. Вот. Более того, это было сделано несмотря на то, что я уже к тому моменту, я конкретно, Вячеслав Юнев, занимался там лет 5, наверное, векторами. У меня был свой канал, там было 1007, наверное, подписчиков, там было 1,2 миллиона просмотров, может побольше немножко. Вот. Ну, то есть, казалось бы, если открыть законы, почитать, ну, такого не может быть. Но это произошло. Как это произошло? Как так получилось? В это мы сейчас не пойдем. Это чудо. Реально нам явилось чудо, друзья мои. Это произошло. Ну, я, естественно, я вообще чудеса люблю, да, но конкретно столкнувшись с этим чудом, я решил попробовать отстоять свою точку зрения в суде. Я отставил не только свою точку зрения, я отставил, естественно, точку зрения наследников автора, потому что не только у меня глаза стали шире на миллиметров, наверное, 5 после того, как я все это увидел, а еще и у них тоже, да, ну, наследники, авторы, которые вообще совершил великое открытие, и тут там все перечеркнуто, все потеряли вообще, ну, как бы, это казалось чем-то невозможным. Вот. Прошло несколько лет, мы судились 17, 18, 19, как гражданская война у нас там была. Вот. И получилось в итоге такое, что суд встал на сторону Юры Бурлана. Опять-таки, почему так получилось, что я как человек, который этим уже занимался много лет, и там автор, и прямо из книги автора вырваны некоторые товарные знаки, которые сегодня принадлежат Юрию Бурлану, например, там системный векторный психоанализ, это название книги Виктора Толкачева, который открыл это знание. Вы просто вдумайтесь в это. Системная векторная психология, тоже цитата из книги. 8 векторов, ну это вообще как бы, ну там еще какие-то есть, я уже забыл. Короче, взяты цитаты из книг Виктора Толкачева и зарегистрированы на его ученика. И суд тоже встал на сторону вот этого ученика. Ну и этот ученик, как только он все это зарегистрировал, он пошел, естественно, как бы, ну, на меня войной через свое ООО. Вот такая штука, значит, суд встал на его сторону. Ну и, соответственно, сегодня я что с векторами-то как бы довольно долгое время тянул. Я тянул, потому что я ждал, как бы, ну, чем все закончится. На чью сторону начнет склоняться суд, чтобы мне понять вообще, в каком мне дальше развиваться направлении. Вот сейчас направление стало понятно. Понятно, что еще долгое время ситуация, скорее всего, не изменится. Поэтому мы с этим направлением определились. Значит, как же мы с ним определялись? Это вопрос номер 2. Исходя из каких посылок? Ну, наш главный посыл был, естественно, в том, что, во-первых, сам автор Виктор Толкачев, который, я повторяюсь, на всякий случай, может, у кого-то есть какие-то сомнения на эту тему или заблуждения. Это человек, который открыл Виктора, который 10 лет вел тренинг к тому моменту, как познакомил Юру Бурлана со всем этим. Рассказал ему все, описал ему все, что как устроено там, что значит каждый вектор, ну там все, короче. Научил вот этому методу, так вот по-актерски, живо там, с такой вот театральной жилкой, все вот это вот рассказывать.
Короче, передал все, вообще все свое сокровище выразил наружу, да, на всех своих учеников. Так вот, сделав это, Виктор сказал, что, ребята, вас тут много, у меня есть много учеников, такие, сякие, там из Америки, из России, в Германии. Ну вот, я вам всем как бы завещаю вот это все, плодитесь, размножайтесь, идите, развивайте знания, короче, благословляю. Он не говорил такого, что давайте вот кто-нибудь из вас, ребятки, вот самый шустренький кто-нибудь, зарегистрируйте все это на себя. Я-то чего? Я человек скромный, Виктор Толкачев, да? Ну да, я открыл, вот самое гениальное открытие я в психологии сделал. Ну да ладно, я как бы, без амбиций, без претензий. Он такого не говорил. Он не говорит, что идите, зарегистрируйте на себя, потом начните рассказывать, что это вы там в соавторах как-то нарисовали спустя 10 лет после того, как об этом узнали. Не говорил он такого. Он сказал другое. Ребята, это общее знание, давайте все его будем развивать, кто насколько может. Вот. Поэтому ориентируясь на это, да, на слова автора, на то, что само знание в России официально, понимаете, знание в России принадлежит всем. То есть кто бы ни был бы, какой бы хитрый, он не может по закону, прикрываясь товарными знаками, мешать другим людям развивать какое-либо знание. Это запрещено, это антиобщественная деятельность. Да? То есть это деятельность, которая вредит всем людям, потому что знание как древо должно расти и расцветать, и развиваться. Вот, ориентируясь на слова Виктора, ориентируясь на закон Российской Федерации, мы решили все-таки приобщиться, так сказать, уже в новом статусе, да, к развитию вот этой самой темы. Тема нам интересна сама по себе, и более того, я всегда говорил и говорю и буду говорить. Вектора – это на самом деле очень маленькая часть того, что надо знать о человеке. Но, тем не менее, она очень важная. Почему? Потому что это теория. Вы векторами не сможете что-то глобально в своей жизни поправить, там, прожить какие-то эмоции, поменять сценарий. Это маловероятно. У вас будет огромный всплеск энергии, когда вы об этом узнаете. На этой энергии вы много чего сделаете, но постепенно она вся откатится обратно. Вот. Почему? Потому что вектора, это как геометрия, понимаете? Это как геометрия. То есть вы не сможете построить здание. Для этого нужны навыки. Для этого надо уметь пользоваться геометрией. Но если вы не знаете геометрии, то все бесполезно. Вот вектора это как геометрия. Все должны знать, что есть треугольники, что есть у них углы, 3 угла, там, что сумма этих углов там равна вот столько-то, всякие теоремы, такие, сякие, Пифагор, все дела. Это общее. Это с нашей точки зрения должен знать каждый человек. Поэтому, опять-таки, с нашей точки зрения, не очень хорошая идея пытаться на этом зарабатывать, не давать всем остальным знать геометрию. То есть это просто абсурд. Коммерческими продуктами должны быть продукты, которые помогают тренировать какие-то навыки, но не общая база знаний. Вот это есть некий третий посыл, который очень важен с нашей точки зрения, на основании которого мы приняли то решение, о котором я вам сейчас расскажу. Как вы знаете, на сегодняшний момент у меня есть проект, совершенно не связанный с векторами. То есть там вектора вообще никак не задействованы, там все объясняется без векторов. Вектора, с моей точки зрения, это кусочек бессознательного, а в универсуме исследуются другие уровни психики человека. Там исследуется сознательное, сверхсознательное и подсознательное, а также другие кусочки бессознательного, например, мужественность, женственность, там всякие вот такие смыслы. То есть один кусочек бессознательного, который касается векторов, он из этого проекта вылетел. Вот на эту тему, на тему векторов, на тему этого кусочка бессознательного мы создаем теперь второй проект. Он будет называться «Вектора всем». Вектора всем. Что мы хотим сделать этим проектом? Тут есть такой нюанс. Понимаете, очень многие люди, кто попробовал заниматься векторами, они столкнулись с каким-то неожиданным противодействием. Про них стали писать какие-то грязные статьи, про них стали плохо говорить, появились какие-то тролли, началась какая-то травля. То есть, уже не один человек столкнулся с этим в интернете. Но желание-то есть у многих людей, и многие люди просто боятся вот этого всего. Поэтому мы решили сделать этот проект не нашим личным, а таким более, скажем так, открытым, общественным. В каком смысле?
В том смысле, что мы туда приглашаем абсолютно всех. Вот если вам как-то интересна тема векторов, если вы чувствуете, что вам есть что выразить, что вы хотите что-то дать, может быть, вы хотите тренинг провести, может, вы хотите статьи писать, может, вы хотите помочь нам продвигать нашу точку зрения на вектора, может, вы готовы об этом рассказывать, может, вы хороший копирайтер, или вы готовы модерировать там посты или комментарии, или что-то в этом роде. Короче, если вам эта тема интересна, если вы хотите себя в ней как-то выразить, то мы приглашаем вас к сотрудничеству. Я не имею в виду сейчас, что там в этом пространстве про вектора будет только моя точка зрения. Нет, совершенно не обязательно. Есть огромное количество вопросов, которые, с моей точки зрения, совершенно неправильно освещены в интернете или недостаточно освещены в интернете. И нам есть что сказать на эту тему. Мы можем научить офигенным вещам, мы можем показать очень классные, всякие технологии на эту тему. То есть нам есть чего сказать в этой теме. Чтобы вы поняли, что это не шутка, что я сейчас очень серьезно про все про это говорю. Вместе с этим видео, вот то, что вы сейчас слушаете, мы выложили в интернет полностью весь наш тренинг по векторам. У нас был записан тренинг, по-моему, в 2018 году. Все вектора, там, по-моему, 12 занятий, часа по 3, по 4, а то где-то, может быть, и по 5 каждое. И там рассказана вся база, вот полностью, все вектора. Все свойства, как думают, как чувствуют, что делают, как развиваются, какое у них главное переживание, какой смысл он имеет в природе, без воды, с примерами, сочненько, четенько, кратенько, по существу. Не тренинг, а конфетка. Мне, по крайней мере, очень понравился. Это, наверное, не удивительно для вас. Только вот все вот это сокровище мы вместе с этим видео выложили в интернет. Оно у нас будет лежать в 2 местах. Весь тренинг будет лежать, вот прям как вот он был. Да? Все 12 видео, они будут лежать в интернете на нашем YouTube-канале, который так и будет называться «Вектора всем». А еще параллельно мы создали пространство, где будет на эту тему вся движуха. Там будет лежать тот же самый тренинг, но с большими отличиями. Во-первых, там вы сможете пройти тренинг только от урока к уроку, делая домашние задания. Это означает, что мы не просто выкинули в интернет какое-то количество бесплатного материала. Нет. Мы создаем целую систему, где вы можете реально учиться векторам. После каждого занятия по тренингу по векторам вы получите домашние задания, будут кураторы, они будут проверять эти домашние задания и помогать вам двигаться дальше по мере того, как вы будете созревать. От урока к уроку вход в следующий урок через домашние задания. Это первое. Там будет общение на эту тему, там будут все дополнительные материалы на эту тему. Если я отвечаю на какие-то вопросы по векторам, этот материал будет там. Если будут статьи, этот материал будет там. То есть там будет огромное количество бесплатного материала, уточняющего, дополняющего, отвечающего на вопросы по векторам. Точно так же в том же пространстве будут коммерческие продукты по векторам, те, которые помогают развивать навыки, которые необходимы людям в отдельных областях жизни. Может быть в продажах, может быть в диагностике, может быть в хедхантинге, то есть в поиске людей, в наборе людей. Всякие, какие будут. Обращаю ваше внимание, что у некоторых граждан базовый тренинг по векторам может стоить, например, 1025, а может и дороже. Вот эту информацию всю, которая, еще раз, с нашей точки зрения, является просто базовым знанием, как геометрия. Мы ее, как и положено, нам не жалко, даем вам бесплатно. Более того, у нас и в универсиуме, то есть в проекте, не связанном с векторами, тоже теоретическая часть в виде ответов на вопросы лежит полностью на YouTube бесплатно. То есть мы в этом принципе последовательны. Поэтому, друзья мои, я вас приглашаю. Приглашаю на свой канал на YouTube. Слушайте, смотрите, проникайтесь, развлекайтесь, комментируйте. Делитесь этим тренингом совершенно свободно. Он создан в полном соответствии с российским законодательством. Это авторский, юридически чистый, законченный продукт. И я вам, как его автор, даю полное право делиться и распоряжаться им так, как вы хотите им распоряжаться. В благих целях, естественно. Внизу под этим видео вы увидите также ссылочку с приглашением в то пространство для развития, которое я уже описал, где будут те же самые занятия, только с кураторами, с домашними заданиями, с дополнительными материалами, там ля-ля-ля и все дела.
Ну и напоследок, пользуясь, так сказать, моментом, хочу еще раз сказать несколько важных мыслей. Значит, во-первых, я повторяю, что само знание о векторах базовое. Это как геометрия, это просто что как устроено, понимаете? С этим больше ничего нельзя сделать, это чистая теория. А от того, что вы поняли, что мир подчиняется законам геометрии, у вас будет невероятный эмоциональный взрыв, да, то есть вау, как бы оказывается всем этим можно пользоваться. Но это просто некие законы, да, то есть не надо ждать от векторов, что вы сможете с помощью их управлять своей реальностью. Вы не сможете, но вы сможете ее считывать, да, чтобы ею управлять. Вам потребуются другие знания, другие технологии, другие навыки. Это первое. Второе, это тоже важный аспект. В этом пространстве коммерческими будут только те продукты, которые связаны с тренировкой навыков, а не с самим знанием. Более того, эти продукты будут по достаточно доступным ценам. Более доступным, чем это, скажем так, сегодня показывает рынок. Третье. Чтобы не производить впечатление Деда Мороза, я, естественно, хочу упомянуть такой аспект. Этот тренинг – это мой способ показать вам мою экспертность в этом вопросе. Я знаю, что ее многие люди подвергают сомнению, там есть всякие какие-то в мою сторону нападки и так далее. Поэтому мне будет очень приятно, если вы ознакомитесь с продуктом, попробуйте. Никто не умер от этого, не заболел бешенством. Вы можете сравнить это с любым продуктом. Мне совершенно в этом смысле не страшно никакой конкуренции. Я буду только счастлив, если вы возьмете мой продукт и продукт любого другого автора и сопоставите, что вы получили от одного и от другого. Я вообще за то, чтобы люди по каждому вопросу выслушивали несколько точек зрения. На что я рассчитываю в этом смысле? Я, естественно, рассчитываю на то, что если вы увидите, насколько я разбираюсь в этом вопросе, если вы увидите качество моего продукта, если вы увидите, что он дает в этой части, то вы заинтересуетесь моим продуктом в других каких-то там направлениях, вещах, смыслах и так далее. Я вам совершенно честно об этом рассказываю прямо здесь и сейчас. Может быть, вы об этом знаете, а может и не знаете, но против нас ведется очень черная, жесткая, можно даже сказать, где-то местами жестокая рекламная кампания. Именно черная рекламная кампания. То есть нас поливают ложью, нас поливают грязью, подтасовывают факты так, чтобы это выглядело реалистично. Там очень много чего делают. Приходят тролли, например, пытаются срывать на вебинары. Нашим клиентам пишут. Вот по интернету гуляют сейчас люди, которые собирают информацию о моих личных отношениях, мне люди пишут. Ну и так далее. То есть статьи какие-то, подставные отзывы, которые, на самом деле, совершенно не от наших клиентов. Идет всякое. Вот всякая чернуха реально. От кого? Формально эти люди называют себя независимыми последователями Юрия Бурлана, если я не ошибаюсь. Вот. В связи с этим я что хочу сказать. Будьте, во-первых, готовы, что на проект будут какие-то нападки. Не обращайте на это внимания. Вы можете на всякий случай сохранить себе тренинг. Его можно будет скопировать с YouTube, чтобы не потерять, если что. Вот, это первое. И второе. Здесь я уже обращаюсь к исполнителям, и к тем, кто над ними. Друзья мои, вы портите имидж психологии в интернете. То есть, когда люди, которые несут что-то другим людям в массу, проявляют себя, не могут долгое время договориться, кто что делает, как там, какие-то наладить отношения. Это же плохо выглядит. Все люди это видят. Но это неправильно. И мы со своей стороны выражаем готовность к сотрудничеству, выражаем готовность решить этот вопрос в диалоге. Как решают это все люди. Потому что ничего хорошего из того, что сейчас происходит, ни для кого не выйдет. Ни для кого. Ни для нас, как участников непосредственных. В смысле, меня и тех, кто это делает. Ни для людей, которые вокруг этого и которые вынуждены сталкиваться со всем этим . Это же все эмоции. Это люди за это платят частичками своей энергии. Зачем нам все это надо? То есть мое предложение сводится к следующему. Если мы беремся менять жизни других людей, то по идее было бы неплохо начать с себя любимого для начала. Кажется, тогда было бы некое такое соответствие того, что транслируется наружу, и того, что происходит на самом деле. На этом, друзья мои, наша передача заканчивается. На этом канале, где-то рядом, вы можете найти наш выложенный тренинг по всем 8 векторам.
Внизу под этим видео вы найдете ссылочку на наше пространство в GetCourse, где вы можете проходить этот тренинг, получать все дополнительные материалы бесплатно, делать домашние задания, которые будут проверяться кураторами бесплатно, и таким образом развиваться в теме векторов. Если вы захотите нас как-то отблагодарить, а я подразумеваю, что может быть у кого-то такое желание появится, мы с радостью примем вашу благодарность в виде отзыва. Нам их на самом деле не хватает. У нас достаточно большое количество отзывов, несколько сотен осталось по векторам с нашего прошлого проекта. Но там много где звучат всякие слова, которые на сегодняшний день являются, к сожалению, товарными знаками. Поэтому мы на всякий случай этими отзывами не пользуемся. Нам нужны новые. У нас их было много. Надеюсь, будет еще больше. На этом все. С вами был Вячеслав Юнев. Пока-пока.